Привет всем! Наступили холода, на улице морозная сырость, и кашель не заставил себя ждать. Лечение хронического кашля и бронхита всегда были проблемой даже для традиционной медицины. Это новое средство, рецептом которого я сегодня с вами поделюсь, содержит один из самых мощных ингредиентов, которые успокаивают горло и легкие и способны вылечить кашель и бронхит в кратчайшие сроки. Благодаря могучим свойствам меда и бананов, которые содержатся в рецепте, вы можете не просто применять это средство как для взрослых, так и для детей, но и наслаждаться его вкусом. С помощью этого средства можно избавиться от боли в горле, сильного кашля и даже проблем с желудком. Как же приготовить его? Во-первых, очистите 2 банана и деревянной вилкой или ложкой приготовьте пюре. Не используйте металлические столовые приборы, так как бананы при контакте, как правило, темнеют. Затем поместите бананы в кастрюлю и добавьте 400 мл кипяченой воды. И пусть смесь немножко настоится в течение 30 минут. Когда смесь остынет и станет приятно теплой, добавьте мед. Важно добавлять мед в конце, чтобы он не потерял все свои важные свойства. Выпивайте по полстакана этого средства 4 раза в день. Этого количества достаточно для одного дня, и вы можете приготовить свежую дозу на следующее утро. Напомню, вам понадобится 400 мл кипяченой горячей воды, 2 средних спелых банана и 2 столовые ложки меда. Рекомендуется применять этот напиток от 5 дней до 2 недель. Будьте здоровы! А если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не забывайте жать на колокольчик, чтобы получить новые интересные видео. А на сегодня все, до новых встреч!